На государственный уровень, может быть, и нужно выносить, но как-то каким-то партиям привязывать, я считаю, что этого не надо. Это тоже опять э, будет работать на, на користь пар, партии той, которая этим занимается. Или если уж заниматься, то пусть все занимаются партией. Все должны, значит, отчислять какое-то, делать кто-то, участвовать в этом именно такой помощи. Все партии, все партии должны участвовать в этом, я так считаю. Ну, может, вы как прекрасно понимаете, что это, скорее всего, нереально. Вот если бы вы сказали, что политические партии с позиции общественных фондов, допустим, какие-то... Они же потребуют взамен что? Голоса, прежде всего. А это уже далеко не благотворительность. Естественно, естественно. Мы же людей этих выбирали для чего? Для того, чтобы они нам помогали. Вот, то есть они, естественно, должны прислушиваться к тем людям, которые ему хотят помочь, тем, кто в этом нуждается. То есть, конечно, ну, я думаю, что должны, должны, конечно, заниматься этим вопросом, должны безусловно, потому что есть у нас такое понятие в Конституции, записано, что есть такие организации, значит, они должны, естественно, быть должны образом профинансированы, должны нормально развиваться, естественно, приносить пользу и, конечно. Ну, без них нормальное общество существовать не может. На все 100%, по одной простой причине, потому что что такое политическая партия? Это та партия, которая независимо, какую она имеет принадлежность, как она называется или где она, она основана была на территории Украины. Политическая партия это та партия, которая обязана сделать жизнь людей лучше. Да? Существуют люди, которые вступают в эти политические партии с надеждой на что-то, что действительно лидеры или не лидеры, они смогут изменить. Я вам скажу, есть в некоторых политических партиях те люди, которые действительно хотят помочь. Ну большинство я скажу вам честно, я вижу это скорее всего финансовую. Я вважаю, що в принципі благодійними організаціями і створенням благодійними організації, мабуть, мають право займатися всі, хто цього бажає. Просто от питання з приводу політичних партій доволі делікатне, адже йде певна підміна понять можливо, ну, маніпуляція, заробляння собі балів на вибори і так далі. От але загалом, ну. Важко сказати однозначно, чи повинно бути поєднання. Ну, Загалом, я думаю, що меценатством повинні займатися, наприклад, люди, які е, зорієнтовані на прибуток, бізнесмени, а люди, які зорієнтовані на те, щоб служити народу, політики, вони повинні все-таки займатися управлінням державою. Ну і відповідно допомагати законодавчо е, вирішувати такі питання, які займаються, якими займаються благодійними фонду. Я думаю, так, ну, да, у них для цього є средства і можливості.